Здравствуйте, уважаемые телезрители! Хочу сегодня поговорить на тему влияния бытовой химии, а также других реагентов на орган зрения. Как вы знаете, бытовая химия ⁇ это в первую очередь химические какие-то продукты, которые в той или иной степени могут реактивно воздействовать на любой орган, либо систему организма. Глаз, он с своей стороны вроде бы как бы и относительно защищенный орган, но перед химическими веществами он практически является открытым органом, потому что все его важные структуры в первую очередь и быстро повреждаются. Что так? Небольшой так понимание бытовой химии, что для нас больше имеет значение, это отношение данного химического вещества к кислоте, щелочью либо скажем соль. Почему это имеет значение? Потому что данные вещества по-разному реагирует и вызывает повреждения на глазе. Если допустим кислота, то повреждение, как правило, данным химическим веществом происходит непосредственно в месте соприкосновения данного продукта, но без его проникновения в более глубже лежащие ткани. Щелочь более реактивно воздействует на ткани и в том числе и на глаз, то есть происходит повреждение у места проникновения глаз, а также происходит его более просачивание, если так можно сказать, в глубже ткани, что приводит к более серьезному повреждению. Ну, соль, скажем так, она относительно более интактное такое вещество и относительно безвредно по сравнению с кислотой и щелочью не вызывает таких более серьезных повреждений, хотя тоже является довольно реактивным веществом. В быту мы часто пользуемся различными этими веществами поэтому хотелось бы в первую очередь рассказать вам что нужно делать во первых если вещество попало в глаз вы чувствуете что боль покраснение глаза возникает выраженная слезливость насчет боли могу сказать боль иногда вызывать очень сильную до, до того что иногда бывают даже обморочные шоковые состояния конечно желательно чтобы у вас кто-то был под рукой я имею в виду с людей которые могли вам помощь сразу оказывать почему помощь нужно оказывать сразу потому что для химического реагента самое главное его период воздействия Именно в течение первых 20 минут вы можете оказать себе самое эффективное лечение. В дальнейшем вы, либо доктора, либо другие медики будут только бороться с тем, что уже имеем от данного контакта с веществом. А именно вначале вы можете уменьшить концентрацию данного вещества а также уменьшить его возможную вероятность проникновения в более глубже лежащие ткани. Что вы делаете? Желательно открыть глаза и под струей воды промыть глаз. Ну конечно перед этим надо убрать сам реагент от себя, то есть там бутылки он или еще где-то подальше от себя, чтобы не было повторного проникновения в глаза. Дальше, чем вы можете еще промыть? Ну, допустим, берете, часто у многих есть шприцы одноразовые. Вы снимаете конюлю, то есть снимаете саму иглу, набираете воду и струйкой воды, оттягивая нижнее веко, промываете этой струйкой воды сам глаз. Если вы видите какое-то инородное тело, там, которое вы можете вынуть ну так чтобы вынуть, но чтобы и глаз как говорится остался на месте потому что при, при э, таком химическом воздействии на глаз часто меняется э, стойкость самих структур глаза и можно э, привести даже к перфорации глаза. поэтому очень осторожно если можете удалить вот эти крупные кристаллы каких-то там э, скажем так, и, ну, химических препаратов. После этого, если есть какая-то противовоспалительная мазь, если нет, то лучше мази вообще не использовать. Почему? Потому что вы не знаете, какое данное вещество: кислота, щелочь либо соль не всегда мазь хороша. Она иногда может провоцировать в дальнейшем развитие самого повреждения глаза и проникновения химических этих соединений внутри глаза. Поэтому лучше саму масть не накладывать, наложить обычную повязочку стерильную и быстро ехать в специализированное учреждение, чтобы вам оказывали медицинскую помощь. Либо скорая, либо такси и вперед. Самое главное время. Такой практический совет сейчас впереди у многих начнутся сельскохозяйственные работы, то есть это у кого пасека, у кого фазенды, у кого огороды и так далее, дачи и тому подобное. Желательно, чтобы у вас был какой-то набор медикаментов, необходимых для оказания себе помощи при таких ситуациях. Также особенно это еще актуально для тех, которые хотят заняться ремонтами в домашних условиях помните что вы окружены химическими веществами которые не всегда хорошо воздействуют скажем так безопасно воздействуют на глаза поэтому в аптечке должен быть какие-то капли противовоспалительные самые элементарные тоже лимфоцит, будет ведь самое главное это промыть глаз дальше Желательно, чтобы был какой-то анестетик обезболивающий, желательно в виде капель. Их различное количество, множество есть. Ну и повязка, стерильный перевязочный материал, чтобы закрыть глаз, лейкопластер и быстро обращаться. Ну еще такой вариант, возможно, чтобы была груша, как такие резиновые игрушек, которые вы набираете, можете набрать в водичку и потом струйкой промыть себе глаз. Кстати, сразу хочу так подчеркнуть, промывать глаз надо не минуту, не полминуты, а минимум 5-10 минут. То есть длительно надо промывать, потому что именно при длительном промывании глаза вы вымываете все то, что там есть. И когда моете глаз, надо оттягивать нижнее веко и верхнее веко. Именно тогда более-менее вы адекватно можете самостоятельно себе вымыть все, что там не нужно для, для глаза. Ну, насчет, скажем так, антидотов. Ну, во-первых, это специализированная помощь, поэтому в природе оно существует. Ну, скажем так, в экстренной ситуации вы не будете думать, от чего это антидот и что нужно принимать. Поэтому это не ваша проблема это проблема уже в лечебном учреждении. ну так для общего развития могу сказать, что, конечно, есть антидоты, допустим, для многих веществ, допустим, там щелочь, это имеется в виду, известь, это это, ну, так и называется 4 буквы, э, д, т, А. это динатриевая слой, этилен, диамин, тетрауксусная кислота. Короче, слишком умно, но в принципе связывает соли кальция и легко выводят из глаза. Еще один антидот такой, это обычная аскорбиновая кислота, которая связывает, допустим, анилиновые красители. Тоже закапывается и выводится легко с глаза